Вопрос, можно ли вылечить храп методом остеопатии? Да, безусловно, можно, потому что существует очень много структуральных, жидкостных, фасциальных техник на уровне гортано-глоточного комплекса, то есть техник краниальной остеопатии. Тут просто нужно понять, что это не быстро. Как правило, храп же появляется все-таки, ну, как правило, уже у взрослых людей. То есть мы сейчас не говорим о детях. У детей храп очень часто связан с аденоидами. Это тоже совершенно допустимо лечение остеопатией, но опять-таки совместно с лор-врачами. Поэтому да, храп очень даже наша история. Я думаю, что с такой неприятностью необходимо обращаться к врачу-остеопату.